Дорогая Мариночка, сестренка моя, как много я хочу тебе в этот день пожелать. Желаю тебе больше тепла, больше здоровья и доброты вокруг. Желаю тебе столько финансов и материальных благ, сколько ты желаешь, и умножаем это в 100 раз. Желаю тебе долгой и счастливой жизни, в комфорте, легкости. Пусть каждый твой день проходит красиво, в море цветов, улыбок и любви. Пусть вокруг тебя все сияет, растет и расцветает. Пусть твоя красота будет с каждым днем все ярче. Пусть твоя душа всегда радуется жизни. Поздравляет тебя твоя сестра Лариса и ее семья. Дорогая Марина, без тебя в моей жизни не прошло ни дня, с той младенческой нежной поры. Хорошо, что ты родилась раньше меня, в гордом звании старшей сестры. Старше значит умней, старше значит сильней, старше значит мудрей, старше значит и мне самый черный из дней. Есть и свет, и тепло, и рука твоя. Без тебя не прошло в моей жизни ни дня. Я помню о тебе всегда. И за то, что мой парус не сник, и за то, что ты есть у меня. И я твоя самая счастливая младшая сестра. И за то, что речонка взбурлила рекой, а огонек разгорелся костром. Если в жизни тебе придется нелегко, хочешь, я буду старшей сестрой. Меня всегда родной называешь, со мною хочешь ты все разделить, и ничего от меня не скрываешь. За тебя мое сердце болит. Мне человека нужнее и ближе. Твой образ я сохраняю в себе. Твою печаль самой первой увижу. Знала б ты, как люблю я твой смех. Сестра моя, твоя любовь со мною. Сестра моя, ты очень мне нужна. Зная от всех бед, тебя укрою. На свете у меня лишь ты одна. И тихий вечер разговора не скрасишь, и подаешь мне достойный пример. Меня с собой в свой мир забираешь, лечишь раны от многих потерь. Твоей дружбой всегда дорожила, и все, что есть, отдаю я тебе. Я знаю, лучшего ты заслужила, говорю я спасибо судьбе. Сестра моя, твоя любовь со мною. Сестра моя, ты очень мне нужна. Ты, зная от всех бед, тебя укрою. На свете у меня лишь ты одна. От всех.
знаешь, он так сладок. Сестренка, ведь и я люблю тебя. Дорогая сестренка моя Марина, целую тебя мягко и нежно. Поздравляю тебя с твоим юбилеем. Что тебе можно пожелать? Очень хочу, чтобы ты всегда была такой боевой, веселой, игривой и серьезной. Пусть в твои года тебе мужчины осыпают бриллиантами и розами. Пусть в твоих сундуках будет много злата, рублей и долларов. Пусть в этом году все твои желания исполнятся. Пусть вокруг тебя всегда будет радость, любовь, изобилие, счастье всегда. Твоя сестра Лариса и ее семья.